Так, здравствуйте, с вами Сергей Лобко. Сегодня я поделюсь, как я даю тепло в купол. Вот в купол надо, он готов, по сути дела, уже полностью, да? Надо внутрь дать тепло. Вот мне надо шпаклевать стыки гипсокартона, а шпаклевка там +3, +7, вот так держится, да, температура. Шпаклевке надо +20, чтобы она высохла. Вот, поэтому я пришел к необходимости как можно быстрее дать тепло. Вот. А как дать тепло? Это очень быстро можно дать. Конечно, надо делать какое-то отопление, возможно, я сделаю в дальнейшем отопление, но сейчас я остановлюсь на изготовлении и включении в работу камина. Камин – это проще всего сделать из отопления. Значит, я вот буду делать вот такой камин. Во-первых, камин – это что? Это в основном 3 элемента. Сам камин, подставка какая-то, кирпичная, металлическая, какая угодно. Подставка и труба. Вот 3 элемента. Я вот трубу я куплю, труба 180, 4 штуки метровых я куплю, мне достаточно будет. А главное вот это сделать. Подставочку это недолго. И у меня он будет выполнять свою функцию. То есть вот на данном этапе он будет обогревать, а потом я его облагорожу и доделаю. Вот, сварю хорошую подставочку, он будет красивый, и мы будем здесь с друзьями, с родственниками пить чай. Вот. Что конструктивно, что он из себя представляет? Так, он состоит из 7 деталей. Первая деталь – это днище. Вторая деталь – это задняя стенка, она вертикальная. Вот. Передняя стенка наклонная и 2 боковых стенок. 2 боковые стенки. Часть вертикальная, часть наклонная. Часть вертикальная, часть наклонная. Вот, по сути дела, и это 7 деталей. И еще внутри, видно, не видно, вот там беленькое, да? И внутри есть зуб. Вот я сейчас в него упираюсь, зуб. Вот что он из себя представляет? Это 2 детальки. Одна горизонтальная, одна наклонная. 2 детальки. Дым, особенно при растопке, в трубе холодный воздух, он старается вниз идти. Он идет, когда мы растапливаем, теплый воздух, вот здесь 2 стрелки, он вот этот холодный идет, упирается в зуб, а вот этот вот теплый или горячий воздух его заворачивает поток, и дым не идет сюда. Хотя здесь очень большой подстав, дым сюда не идет. Это необходимейший элемент любого камина. Камины без зуба, вот без этого зуба, не бывает. Кирпичный, металлический, какой угодно. Но зуб обязательно должен быть. Тогда, как некоторые говорят, что вот дым от камина идет в дверь и в окошко, и в камин немножко. Дым пойдет только в камин, даже при растопке. Ну, габариты это, вот это вот, во-первых, портал, это 400 на 600 портал, глубина, тоже 400, высота 1000 миллиметров, вот эта высота. А вот этот квадратик для контакта с дымовой трубой 180 миллиметров, у него размеры 200 на 200. Вот, по сути дела, основные размеры.
А последовательность такая. Я кладу сначала вот этот лист, кладу на сварочный стол, привариваю вот эти две боковинки, и днище. Вот эту переднюю стенку я не привариваю, потому что иначе не подлезешь варить зуб. Вот когда сварил зуб, когда я сварил, вот там он беленький выглядывает, да, тогда и переднюю стенку. Это в самую последнюю очередь переднюю стенку. Ну и потом здесь вот делаю оголовник, вот сюда. Он очень простой, мы об этом позже поговорим. И вставляю в оголовник трубу. Вообще купол и камин, они связаны между собой. Не бывает купола без камина. Камин без купола бывает, а купол без камина, это что-то невоображаемое. Купол — это дворец. А необходимый атрибут дворца — это камин. Приходит друг: о, проходи, дорогой. Раз, чиркнул спички, там щепочки уже готовы, чиркнул спичку, бросил, и мы с другом сидим, пьем чай. Великолепная штука. Вот такие детальки я уже вырезал, и сейчас буду варить. Это вот задняя стенка, вертикальная, вот это наклонная передняя стенка, вот днище, вот боковушки. Вот эти нижние вертикальные, а вот эти наклонные боковушки. И сейчас я приступаю варить. Так, швы я варил. Вот, везде сплошной шов идет. А зуб я вырезать шов камина. Сделать последнюю деталь, переднюю стенку. Так, соединяем трубу с камином. Вот я взял лист 1,5-миллиметрового железа, где-то 360 на 360, вот такой квадратик. Выпилил лобзиком, пилка по металлу, лобзиком выпилил круг. Ну, вот по этому диаметру. Где 182 миллиметра, да? Выпилил круг, чтобы вставить сюда трубу. А трубу вставляем, собираем друг на друга, и первую ставим раз труба вниз. Вот раз труб. Вот здесь отверстие больше, чем вот гладкая часть. Раз труб. Вот раз труб, это здесь два буртика, а тут только один. Вот мы одеваем до первого буртика. Так, вставляем спокойненько. Хоп, и оно дошло до первого буртика, да? Вот сейчас может воспринять вес трубы, потому что буртик — это серьезная штука. Вот. Теперь это касается соединения. Мы сейчас пойдем его на камин наденем. А что касается задвижки. Задвижка, вьюшка, шибер. Значит, заводской шибер на нержавеющую трубу стоит 2000 рублей. А я делал вот кусок восьмерки металла, да, где круг 8. И тот круг, который я выпилил, я его буду использовать. Это вот шибер. Это 2 десятка. Не 2000 рублей, а 2 десятка рублей. То есть сюда вот здесь просверлил 2 отверстия, чтобы ставить. Вот 2 отверстия. Вставляю сюда шибер. Но с той стороны только я ставлю, чтобы можно было отсюда его приварить. С той стороны вставляю, а отсюда привариваю. И все. Здесь можно два варианта.
два варианта. Вот как я сделал, это он будет захватывать, да, кожух. И можно просто квадратик выпили, обрезать квадратик и приварить его сюда. Но я делал вот так. Это будет у меня разъемное соединение. Так, тут еще такой элемент. Вот здесь все-таки дым будет проходить. Чтобы не проходил, я сюда еще обечайку такую, обечайку сделал и приварил обечайку. Вот тут зазор получается. Вот эта обечайка где-то 200 миллиметров, а это 180, 182. Тут зазор, в который мы напихаем негорючую вату. Специально для дымоходов и продают негорючую вату. И мы ее напихаем, и она все загерметизирует. Так, ну что, я вот это обваливаю, и у меня будет разъемное соединение, и по сути дела еще шибель приварю, и этот узел будет готов.